Доброго дня, шановні глядачі, в ефірі телеканалу Миколаїв. Програма це вас хвилює. В студії працює Марина Шкарубська. Як завжди по вівторках ми зустрічаємося з освітянами нашої області. Сьогодні в нашій студії від освіти до нас направили молодь, яку виховали наші освітяни, яка зараз вирішує. Можна так сказати, глобальну долю нашого міста та області. Доброго дня! Я думаю, що майже всі знають Анну Ганжу, керівника проєктів у кому... комунальній, комунальній установі, Агенція розвитку міста Миколаєва. Молодь в нас активна, молодь в нас хоче все змінювати, робити, і проникла вже навіть у комунальну установу. А, Ганна, скажіть, будь ласка. Отже, пару слов сначала, что это за агенция, для тех, кто не знает, и какую роль в этой агенции вы выполняете? Ви? С радостью расскажу. Действительно, коммунальное учреждение агенции развития Николаева, это та, то учреждение, которое узнав о котором, которое будет создаваться, я с радостью туда подтянулась и, можно сказать, присоединилась к такой инициативной группе молодых перспективных ребят, которых... А главный приоритет ⁇ это развивать наш город, развивать наши различные направления в городе, начиная от, от инфраструктуры и заканчивая действительно социальными программами. Действительно, у меня есть небольшой уже опыт Среди среде общественности, в среде молодежных проектов, и я хотела бы поблагодарить Департамент образования, науки и молодежи, конкретно Анну Леонидовну Коськову, потому что в свое время таких вот, как я, активных, амбициозных студентов, именно она и департамент подтянул. Для нас был организован ряд увлекательных тренингов, программ. Мы все с радостью ходили, обучались, и сейчас, кстати, тоже проходят такие тренинги, тренинги для лидеров, настоящих uh -huh. лидеров студенческого самоправления, поэтому если кто сейчас смотрит нашу передачу из активных студентов, то я думаю, что вам дорога открыта в департамент для того, чтобы вы обучались, находили новых друзей, единомышленников, потому что, наверное, именно благодаря в том числе и вот подобным курсом, подобным мероприятием. Сейчас я являюсь также главой общественной организации ⁇ Молодежь за права человека ⁇ И вот большинство из ребят, которые тоже со мной работают, они тоже проходили подобное обучение и тоже постоянно учатся. То, что касается Агенции развития города Николаева, то началось все лично для меня, это с форума будущего. Я тоже присоединилась группе волонтеров, которые помогали реализовывать данный форум. И самое главное, что нас объединяло, это блеск в глазах и желание менять Николаев. Потому что это город, в котором я вырастил, выросла. Да? Это город, в котором живут самые близкие люди для меня. И мне очень хочется, чтобы я здесь осталась жить, и чтобы моим родителям и всем было комфортно жить в нашем городе. Именно поэтому мы собственно так инициировались, собрались в группу таких активных ребят, которые каждый специалист в своем деле. Я конкретно работаю больше с молодежью, с волонтерскими организациями, и сейчас вот тоже сегодня поделюсь парочкой проектов, которые мы делаем совместно с Советом по, с советом по вопросам молодежной политики. Это ресурсный центр и сцена под открытым небом для нашего города. Это позже. хотелось бы, вот, Анна, вы говорили про те, что у вас было желание змінювати наше місто. От на погляд молодежи, с которой вы общаетесь, которая еще есть, и активной молоддю, что не так в нашем месте? В первую очередь я бы хотела сказать, что нам не хватает площадки для реализации наших талантов. Действительно, в нашем городе, вот я немножечко, наверное, забегу вперед о, о том проекте Сцена, о котором я говорила, я считаю, что это очень важно, и действительно это то, чего не хватает нашей молодежи, потому что молодежь хочет выступать, молодежь хочет организовывать праздники, молодежь хочет организовывать в том числе концерты и в первую очередь ре реализовать себя. И я, будучи таким юным общественником, начиная со студенческого самоуправления, да, у нас всегда возникало желание организовать не только на базе университета, но и какое-то межвузовское мероприятие, какой-нибудь концерт, какую-нибудь конференцию, и нас тянуло к масштабам. К сожалению, в нашем городе сейчас нет такой большой сцены, которая находилась бы постоянно в каком-то месте, к примеру, в центре города, ага. там, где любая, любая желающая инициативная группа могла бы записаться по графику и прийти совершенно бесплатно воспользоваться этой сценой. Ну, конечно же, не учитываем там, аренда звука, то, что касается света данного оборудования. Это все а думаю, это для, для деяких да. коллективов, например, если брать, им просто нужно развиваться, для того, чтобы развиваться, нужно выступать, так, да. чувствовать публику, а это нема где делать Согласна с вами, абсолютно. Поэтому у нас возникла такая инициатива, что вот мы собрались с ребятами, у нас есть совет по вопросам молодежной политики при городском главе. Туда, кстати, тоже все активные николаевцы молодые могут присоединяться. и Браму выражать... Всех, да? да, да, и выражать свое мнение, рассказывать о проектах, которые их волнуют, и что конкретно для молодежи можно сделать. И вот, собственно, этот совет помогает ученической молодежи, студенческой молодежи, можно сказать, научиться сотрудничать с руководством города, области и реализовывать какие-то большие масштабные проекты, важные для города в том числе и вот этот проект сцены, который мы сейчас делаем Агенции развития города Николаева, в том числе подключается к этому проекту Совет по вопросам молодежной политики, потому что туда входят и студенты, и общественники. А студенты уже вообще заказ сделали по сцене. Культура, например, говорит: все раз в месяц сцена наша, нам нужно угу. где выступать. И вот собственно вот это один из проектов просто примеров то чего не хватает молодежи в нашем городе. И на самом деле этот проект, связанный со сценой, это не только молодежи не хватает. Вот молодежь будет выступать, к примеру, у нас будет графика в теплое время года, там, допустим, на все лето, каждые выходные, там, или четверг, еще и пятница, добавок. Это будет развалия, а как альтернатива, да, да, а это просто досуг. на одному... Перебыванию перед компьютером, например. Да, так? да, абсолютно верно. И вот тоже вкратце об этом проекте. Мы выбрали место Нижний Бам. Наверное, такое любимое место горожан. Мы очень хотим восстановить сцену на месте, где она раньше была. Это э, конкретно, если люди, ну, я думаю, что многие жители знают, это возле завода 61 коммунара, прям на углу раньше была сцена, она была, конечно, не особо большой, но мы сейчас хотим ее немного расширить, и просто это место, оно волшебное. Для подобных концертов оно действительно чудесное, потому что люди могут находиться и на склонах. Также могут сверху смотреть, снизу концерт. То есть такое чудесное место не только для концертов проходит. Мы вот обсуждали тоже с ребятами, с разными общественниками, что там можно делать показы кино под открытым небом. <связать> То есть люди, укутавшись пледиками, будут сидеть на поляне и смотреть кино. То есть масса форматов проведений, различных мероприятий, которые можно сделать в этом месте. Что... <связать> Наприклад, для інших, ти вже сказала, що молодь може брати участь, інші мешканці та гості міста можуть за цим спостерігати. Так? Це стане таким культурно розважальним центром, так, для, да. для наших миколаївців. Що для цього потрібно? Для того, щоб участвувати потім. Щоб... Для того, крім щоб зробити цю сцену крім ідеї і бажання. Сейчас действительно, нами проделана большая работа конкретно по данному проекту. Нам осталось разобраться с согласовательным процессом, чтобы когда мы эту сцену построим, мы уже нашли предпринимателей, которые действительно активны, которые хотят развивать наш город. Я пока тоже не хочу забегать наперед, uh -huh. оглашать, скажем так, наших меценатов, можно их так сказать, потому что действительно они поддержали нашу идею и готовы построить полноценную сцену и с навесом, и конкретно с выходом коммуникации под аппаратуру, которая будет очень удобна на нашей сцене. И действительно, то есть такой первый из этапов, да, финансирования мы уже нашли. Мы привлекли для этого проекта внебюджетные средства, то есть для города, для городского бюджета данный проект будет стоить ноль, Uh, ну, по, созда по созданию конкретного данного места uh, Конечно же, нам бы очень хотелось, чтобы город взял на баланс потом uh -huh. этот объект вот На утримание да, да, для того, чтобы потом содержать эту сцену Я думаю, что эта сцена будет полезным также и для наших управлений, для управления культуры, для управления по делам семьи, детей и молодежи, потому что я как человек, который постоянно тоже в том числе сталкивается с управлениями и знаю некую проблему других общественных организаций в плане того, что ну, это и общественных организаций, и наших управлений, которые занимаются организацией больших праздников, то, что сцены городской у нас нет. И каждый раз для того, чтобы провести какое-то мероприятие, Каждая сцена, которая стоит у нас в городе, она стоит средств. Иногда, конечно же, у наших управлений получается привлекать спонсоров, которые uh -huh. финансируют данные сцены, эти временные конструкции но зачастую эти средства выделяются из городского бюджета, что, ну, можно сказать, что мы сэкономим благодаря созданию данного объекта. Поэтому я думаю, что это очень полезно я для с... всех. Вы досить сучасна молодь, так, яка думает не только про то, что хочет, но и как это сделать наименьшим коштом. Да, да, все верно, абсолютно верно. И следующим этапом ну вот, собственно, у нас уже разработан сейчас практически проект данной сцены. Сейчас мы хотим его вынести на общественное обсуждение, чтобы люди, которые уже реализовывали подобные проекты, много экспертов есть, которые видели, знают, может быть, кто-то что-то дополнит, как улучшить данную сцену, как улучшить сам проект, дизайн, макет. И когда это все уже будет так подведена черта под этим, когда город действительно тоже подтвердит важность данного проекта. Я думаю, что мы приступим к строительству и в нашем городе появится такая сцена, которая действительно будет приятна и полезна для каждого николаевца. Скажите, как вам это удается? У нас э, дорослые дети сидят, например, в радах всех уровней, они не могут решить какие-то проблемы, они не могут найти мецената для решения этих проблем. Каким чином вы это делаете? Желание. Самое главное, я так считаю, что для каждого человека, в первую очередь, для того, чтобы что-то сделать, нужно желание. Вот у меня желание, наверное, вот я метр пятьдесят пять, а желание во мне на два метра точно есть. Это, это Поэтому... просто радует. Бажаю, чтобы твои желания не заканчивались, потому что, выходит, что чем больше твоих вот таких вот желаний для загала, то лучше будет в нашем месте. Буду стараться, тоже будем стараться. Еще <связывается> <связывается> про проекты там хотелось сюда Да, Еще очень хотелось бы поделиться таким проектом, я считаю, очень важным для молодежи. Тут уже не только для общественных организаций, но и в целом для молодежи, можно сказать, для активных горожан. Проект называется ресурсный центр общественных инициатив. Поэтому здесь, по сути, любой возраст не помеха. Главное, то, о чем мы говорили, желание. Сейчас вот мы работаем, вот конкретно агенция развития Николаева работает над проектом создания ресурсного центра общественных инициатив для того, чтобы, вот по сути, как я в свое время активная такая девочка, там 15 лет бегала со своими инициативами и не знала, к кому мне прийти. Вот для таких там девочек и мальчиков, ну и взрослых людей, которые, к примеру, в чем-то не хватает опыта конкретно в проектной деятельности, появится такой центр для того, чтобы люди со своими такими желаниями, инициативами могли прийти в этот ресурсный центр, рассказать о своей идее, им расскажут, покажут, как прописать, как дописать свою идею, как и с кем Нужно найти контакт для того, чтобы данный проект реализовать. И поэтапно, я думаю, что каждая инициативная группа, которая появится, сможет также реализовывать проекты вот, по типу, как мы сейчас делаем сцену и там многие другие проекты полезные для города и для наших горожан. То есть это це э, такие э, керу... корректирующие, так бы да. центр, который Да. Какие будут принимать эти инициативы? Обробляти, помогать в реализации. То есть да. вы уже знаете, как инициативу реализовывать, и будете помогать тем, кто не знает, как это делать. Да, Я да, все верно. Разумею. Конечно, конечно. Плюс ко всему мы будем стараться помочь еще, скажем так, свести единомышленников для того, чтобы люди действительно кооперировались, потому что чем больше людей работает над проектом, мотивированных, тем быстрее можно достичь данного результата. Ну и, конечно же, в целом мы агенции работаем максимально над привлечением именно внебюджетных средств, поэтому конкретно и ресурсный центр будет максимально стараться задействовать внебюджетные средства, это и грантовые средства, это и, скажем так, помощь э, спонсорская наших предпринимателей, таких наших внутренних инвесторов, поэтому если наши тоже внутренние инвесторы, уважаемые предприниматели, наш, нас слышат, поэтому я думаю, когда ресурсный центр появится, мы тоже будем еще больше к вам э, Приходіться і розказувати про своїх проектів для того, щоб наш город дійсно становився лучше. Я думаю, що інвестори майбутнє не зможуть відмовити твоїй чарівності і наполегливості, тому що це дійсно людина, яка своїми ініціативами запалює інших, і думаю, що зможе дійсно щось змінити. Скільки у вас таких активних, от у цьому проекті керівник проєктів, адже в тебе є якісь підлеглі? Ну, на самом деле у нас в агенции, вот у нас, мы, собственно, работаем, в агенции официально работают три человека, мы, собственно, вот на данный момент мы являемся волонтерами, у нас восемь человек, это проектные менеджеры, вот, собственно, как я, поэтому каждый из нас руководитель проектов, и, ну, вот, каждый в своей сфере. Я в своей сфере, и, собственно, я привлекаю ребят из других общественных организаций, также мне очень сильно помогают... Ребята, которые входят в мою общественную организацию, это молодежь за права человека, это активные, амбициозные ребята. Я очень рада, что у нас сейчас находятся люди абсолютно разных возрастов. У нас есть и школьники, и студенты, и уже есть и выпускники, которым не все равно. Есть люди, которые работают, тоже приходят в свободное время и помогают нам в реализации проектов, потому что каждый хочет жить в Николаеве, скажем так, в Николаеве будущего. Вот, поэтому вот, это и есть наша мотивация. А в тебе он, Миколаев, в будущем? Вот, вот в твоих очах. Напиши нам за ты такой короткий нарис, яким ты бачишь, как в школе, яким ты бачишь Миколаева в у меня, наверное, очень много таких факторов Николаева будущего ну в первую очередь я бы хотела видеть Николаев городом тоже молодежи, так как я сама являюсь молодежью и мне очень хотелось бы, чтобы Николаев был э, таким эффективным для молодежи, потому что очень часто слышишь от студентов, что вот ну университет или же там от школьников я хочу уехать в Киев, чтобы потом и переехать жить в Киеве, угу. там много есть фраз "не хочу жить в Николаеве" и на самом деле для меня это очень больно потому что ну, я такой настоящий искренний патриот нашего города, поэтому мне очень хотелось бы, чтобы по максимуму таких активных, можно сказать, ярких и сильных умом людей оставалось в Николаеве. И поэтому я надеюсь, что Николаев будущего, он будет таким городом максимально вот, чтобы может было услышать фразу «Я останусь жить в Николаеве». Или там «Я поеду ж... учиться в Лондон, но вернусь работать и устраивать лучшую жизнь в Николаеве». Потому что мы не тут краще, да? Да, потому что это мой город, и я хочу его развивать. Вот хочется, чтобы это было одним из основных критериев нашего города. Ну, Амбіційні, активні це зрозуміло. Адже, Анна, є в нас така частина молоді, яка нібито можна так умовно назвати пасивна, так? яка не зацікавлена нічим, їм не потрібна сцена, в них є свої майданчики для виступів так? або зібрань. Як от ви, ви підтягуєте, як ти кажеш, тільки Активно молодь, или есть какие-то проекты и планы на ту молодь, которую можно перенаправить и обернуть на свою користь? Есть. Есть и проекты, и есть такой, можно сказать, инструмент, что ли цепная реакция есть. Вот, допустим, я просто знаю по своим тоже друзьям. Вот это как, знаете, так один активный человек в компании, он там еще кого-то так вербует на сторону активности, и так люди становятся более активными. Это одна сторона. Вторая сторона, что очень много молодежи конкретно базируется в вузах. А вот в вузах есть такой замечательный совет, есть так целый студенческий парламент, студенческие коллеги в некоторых местах называются, и здесь уже вся надежда на них, потому что они работают более локально, они знают большинство студентов у себя на потоках, у себя на курсах, и, собственно, из моего опыта, я конкретно училась в университете Украина и была студенческим главой, студенческим президентом. И я знала практически весь университет поименно, потому что ну, у нас университет был небольшой. Точно так же, я дум... и так же присоединялись к нам ребята, которые ну, вот просто где-то стеснялись, где-то где э, им было страшно присоединиться, выйти и сказать, вот у меня тоже есть инициатива. И мы проводили различные анкетирования, мы проводили собеседования с ребятами, мы начинали общаться, находить какие-то точки. Что касается больших вузов, в больших вузах там, конечно, студенческий там президент, он совсем не уследит. Но у него есть на помощь студенческие деканы, которые конкретно уже там по каждому факультету работают. И я а думаю, що что касается, вы... я перепрошу, но да, да. мы сейчас больше говорим о высшем учебном закладе. Да. А профессионально-технические заклады у нас точно так же, в Конечно, цьому? конечно. Точно так же ученические самоуправления профессиональных технических учебных заведений, потому что в них также есть ученические самоуправления, и я бы сказала, что они очень активны. Я помню, в свое время президентом, скажем так, даже не знаю, как правильно выразиться, Президентом э, Украины э, всех профессиональных технических учреждений стала девочка из Николаева. Угу. А это говорит о том, что профтехучилище очень активны, особенно в Николаеве. У нас э, есть столько творческих людей, именно с профессиональных технических учреждений. У нас есть модные дизайнеры, у нас есть. Такие, да, в принципе. Да, конечно, конечно, которые показывают сейчас уже не только в Николаеве, но и по всей Украине своим, своими модными линиями одежды. Там вот Лерочка Чубан, ученица профтехучилища, активный пример точнее, хороший пример активного ученика профтехучилища, то есть, поэтому я думаю, что в профтехучилище у них также есть возможность, как и у нас в свое время, было проходить обучение от департамента образования, поэтому мы ходили на все занятия вместе, мы развивались вместе, поэтому там точно так Вы же... Вы подтримываете связок и ориентируетесь на то, конечно, вот да, поэтому, собственно, здесь не имеет значения, где именно ты учишься, потому что, в принципе... принципі, Добре, і наостанок хотілося б почути, де вас знаходите, що робити. От проснувся, прокинувся вночі, в мене є ініціатива. Зранку встаю і куди йду, звертаюся. Очень просто, не завжди обов'язково навіть йти. Как у нас принято? Мы есть в социальных сетях, мы а, есть в социальной перепрошу. сети, в мы влияем с, с частной молодежью. Мы есть в Фейсбуке, мы подписаны агенция Розводку Миколаева, нас очень просто найти конкретно ВКонтакте, в Фейсбуке, там, в других социальных сетях. Очень просто можно найти меня и списаться напрямую со мной. Это тоже, я думаю, достаточно просто. Ну, а для того, чтобы найти нас воочию, агентство, агентство развития города Николаева, то мы находимся на Адмиральской 20, это Николаевский городской совет. Можно на вахту подойти и спросить, а где же агенты изменений, как нас называют, uh -huh. и вам все обязательно подскажут. Поэтому я очень надеюсь, что благодаря такой информационной поддержке о сегодняшнем нашем эфире о нас узнает больше людей и больше таких инициативных людей, как и я в какой-то мере в свое время когда я стеснялась там прийти, найти кого-то, что вы не стесняйтесь, подходите, находите нас и давайте вместе развивать наш город. Вот это и есть самым главным то, что мы можем делать сами вместе, и это, по сути, не стоит никаких финансов, а самое главное – это желание. И у меня еще вы одно питание на устанок Скажи, пожалуйста, а вас серьезно там в Мискраде принимают? Ну, я так бы сказала, что это достаточно сложно, в принципе, потому что мы новое коммунальное учреждение. Угу. То есть, но в целом, я бы сказала, что к нам относится очень даже хорошо. Мы работаем и с замами городского главы, и городской глава также нам помогает в наших инициативах и в наших проектах. Поэтому я бы сказала, что на данный момент, ну, я думала, что будет тяжелее, но сейчас я вижу, что это все достаточно просто, и я думаю, что будет все лучше и лучше дальше, наша работа налаживаться. Я від усієї душі з нашими глядачами вам цього бажаю. Ось така вона ініціативна, амбіційна і активна молодь нашого обласного центру. З нами сьогодні була Анна Ганджул, керівник проєктів у комунальній установі, агенція розвитку міста Миколаєва. Зробимо нас світ краще. Так, так, звичайно, дякую за інформацію. Чекаємо, що в ефірах дякуємо, що залишалися з нами. До побачення, до нових зустрічей.